Если вы хотите настоящую каменную раковину или ванну, но тратить сотни тысяч за них не хочется, то скорее смотрите, как из обычного бетона получаются стильные раковины и ванны из камня. В этой технологии точно нет ничего сложного, ведь вам просто нужно выкопать ямку по форме вашей раковины, армировать сеткой и залить бетоном. Получается стильно, красиво и современно, а самое главное бюджетно. Если вы хотите сделать такую раковину всего за пару тысяч, скорее переходите в мой авторский строительный канал по ссылке в описании профиля и бесплатно забирайте инструкции и артикулы.